Це квітуче місто Бердичів, де проходить 11-й міжнародний боксерський турнір серед молоді імені Володимира Клічко. Сюди в якості почесного гостя запросили і президента спортивного клубу Легіон Олександра Петровича Коцюбко. На цьому визначному турнірі були представники з усього світу, з Азії, Європи Скандинавії. Цей турнір користується великою повагою спортивної спільноти в світі. Адже його вважають неофіційним чемпіонатом Європи серед молоді. І саме тут зібралися кращі молоді боксери континенту, щоб в безпрецедентній боротьбі ще раз перевірити свою готовність до чемпіонату Європи. Знаходячись на цьому турнірі, Олександр Петрович звернувся за підтримкою обласної благодійної акції допомоги дітям-сиротам до представників різних команд та країн. І ось якою була їх реакція. Скажите, в городе Житомире проводится акция, областная акция «Помощь детям-сиротам», которую проводит спортивный клуб «Легион». Как вы относитесь к этой акции и поддерживаете ли вы ее? Поддерживаем, потому что это очень благородное дело. Вот. Одобряем, поддерживаем. Я сейчас общаюсь со старшим тренером сборной команды из Швеции, из города Стокгольма. Как вас зовут, представьтесь? Бадри Кулумбегашвили. Антони Хігіт. Скажіть, а як вам сьогодні в місті Біродіщеві на даному міроприяті? Я дуже щасливий, що був запрошений в Україну на ці визначні змагання, адже тут я побачив бокс дуже високого рівня, отримав великий спортивний досвід та познайомився з новими друзями. Вы знаете, у нас в городе Житомире проходит акция, областная акция в помощь детям сиротам. Как вы относитесь к этой акции и поддерживаете ли вы ее? Ну, конечно, надо им помогать, мы со всей народом Швеции от них имени я. Рад, что вы вот так заботитесь о них, а мы поддерживаем. Вы, конечно, знаете, что у нас в городе Житомире спортивный клуб Легион проводит акцию благотворительную в помощь детям Сира, там областную акцию. Как вы к этому относитесь и поддерживаете ли вы ее? Ми вдячні Україні та Житомирській землі за теплий дружній прийом. А також вся наша делегація від імені іранського народу підтримує цю велику та благородну справу допомогти дітям сиротам, яку проводить Житомирський спортивний клуб Легіон. Юля, ну вы как э, славный представитель города Минска, скажите, а как в Минске поддерживают э, сейчас областную акцию в помощь детям-сиротам? Вы знаете, у нас каждый раз проводятся такие акции, такого рода, и наш президент, и мы в частности, все подопечные Министерства спорта и туризма поддерживаем и всегда принимаем активное участие в такого рода акциях. То есть я считаю, что помощь детям это самая главная наша задача. Естественно, в этом эта, эта акция очень благотворительная. Она каждый человек, который у кого, у кого есть дети, это я думаю, что это гуманная акция, и я думаю, я поддерживаю целиком и, и полностью. И я думаю, что впредь эту акцию должны поддержать многие. Кто в здравом уме? Мне очень приятно, что Эдуард и представители Беларуси поддержали эту акцию. Дорога в жиль і наші школи, наші школи тепер будуть обмінюватися досвідом. І тут Житомирський спортивний клуб Легіон в особі президента Олександра Петровича Коцюбка знайшов повагу та підтримку своїй благородній справі допомогти дітям сиротам. А також від імені спортсменів клубу та житомирян нагородив спеціальним призом збірну Ірану за високі спортивні досягнення та волю до перемоги. Шення громадських організацій Житомира нещодавно наше місто відвідав кумир України та легендарний спортсмен Віталій Кличко. При особистій зустрічі Віталія та Олександра Петровича Коцюбко, окрім всіх інших питань, було обговорено і обласну акцію допомоги дітям сиротам А на запитання, як відноситься Віталій до такої благородної справи, він відповів. Как можно к этому относиться? Очень здорово, когда находятся энтузиазмы, люди, которые инвестируют время, средства, свою энергию для, того, для самого дорогого. Потому что самое дорогое, то, что у нас есть, это наши дети. От детей зависит будущее, будущее нашего общества. И чем меньше будет беспризорных детей, чем меньше будет детей просто так шататься по улицам и искать приключения, и чем больше людей, детей будет приходить в спортивные секции, от этого выиграют все. Наше общество будет здоровее. И можем только сказать спасибо, поблагодарить таких людей, которые делают такие социально значимые вещи. Дети, ведь спорт – это альтернатива всему тому негативу, то, что представляет улица. Алкоголизм, наркомания, криминал. И занимаясь в секциях, дети получают основные навыки. Они развиваются, становятся спортивно развитыми, гармонично развитыми. И здоровье невозможно померить никакими финансовыми мерками. Развивают в себе очень многие качества, которые помогут им в дальнейшей их жизни. И поэтому очень здорово, когда находятся люди, на общественных началах тренируют детей, занимаются детьми, забирают их с улицы. И я могу сказать, что в этом плане мы только лишь можем помочь и э, с фондом братьев Кличко помогать. Мы делаем то же самое. Популяризация спорта, популяризация здорового образа жизни. Еще раз хотел поблагодарить вас. Спасибо. Но наша история на этом не заканчивается. І ми в кабінеті президента спортивного клубу «Легіон», щоб задати йому декілька запитань. Олександр Петрович, ми знаємо, що спортивний клуб «Легіон» в вашій особі був ініціатором обласної благодійної акції допомоги дітям дітям-сиротам». Розкажіть, будь ласка, про цю акцію, як народилася її ідея проведення та в чому її суть? Юля ні для кого не секрет, що в нашому клубі діти займаються безплатно, але у нас займаються діти. еще и с интернатов. С разных причем интернатов. И таким образом мы э, поняли и познали, какие проблемы у этих интернатов, какие проблемы у этих детей. И Юля, на протяжении шести лет Легион оказывает помощь интернатам нашим интернатам. Ну, каким интернатам? Это и областному притулку, Березовскому интернату. Бельгическому интернату. Мы даже с детьми нашего клуба приезжаем к этим детям, а родители этих наших детей, спортсменов, торты пекут. И эти дети, интернатовские дети, они чувствуют себя в семье, в огромной семье. То есть, и да, и заботу, вот они это ощущают, им очень приятно. Именно это им приятно. И поэтому руководство клуба, спортсмены клуба обратились к общественности с призывом помочь этим детям, помочь этим интернатам. Потому что это наше будущее, будущее нашего города, нашей страны в конце концов.